концу 2019 года в Одинцово появится сквер в честь русского писателя Михаила Пришвина. Парковая зона будет располагаться на улице маршала Бирюзова, напротив Центральной городской библиотеки номер 1. На территории установят современные качели и скамейки, а также информационные стенды, которые будут рассказывать о жизни и творчестве великого русского писателя и публициста.